всякие сверчки сзади доносятся. На камеру будет слышно, нет, но в салоне неприятно ездить. Знаменитое покрывало с тиграми. Вот что она обнаружила. Вот откуда жучки. Сейчас буду снимать покрывало и дальше покажу, что там может случиться. Вот остальное все багажник прощупал, нигде таких сильных нет, все на месте. Ну так вот, ребят, разобрал я сиденьки и вот что обнаружил. Вот видите, здесь была это. Все это оторвалось. А вот здесь вот, сверчит. Сверчок, который не дает покоя. Тут вообще оторвалось уже. Так, все затянуто. Вот по этой причине и был сильный скрип. Вот она, видите, не держится. Нашел я сам этот вот такой. Здесь вот стопорное кольцо по ходу дела сгнило, при вибрациях отлетело. Вот, прошу прощения за плохое качество видео. Нет у меня никаких ни штативов, все с китайского телефона снимается. Просто хотел показать еще одну из множества причин возникновения сзади скрипов. Может быть, чтобы не лезть сразу под машину, а тут вот. Все пролазит здесь, внимательно посмотреть. Вот бывает такая даже вещь. Вот сейчас соберу, потом проедемся, посмотрим. Значит, вот все собрал, поставил сюда, еле нашел эти стопорные колечки, побрызгал силикончиком, сюда поставил стопорное колечко, туда. Со временем, кстати, машина старая, двенашка 2001 года. Вот эти вот болты тоже все ослабились, все протянул. Вот. Здесь все ослабилось, протянул. Тут вот. Ну, в общем, все протянул на этих сиденьях, что можно было. Вот. Сейчас застопорю, поставлю и прокачусь. Итак, все, катаемся. Опять наш знаменитый. Все. Сверчка никакого не слышно. Выявил другую проблему. Стучат шаровые с левой стороны. Но это теперь по весне.
Потом все покажу. Дорог нету. Ну, у вас есть вас, все равно скрипы. Вот с двери тут тоже чиркает что-то непонятное. Но тот неприятный писк, скрип, не знаю, как его назвать, вот я убрал. Если кому был интерес или помогло тоже, то хорошо.